Согласно указа президента Украины, было у нас создано специальное подразделение, отдельно выделенное подразделение, которое занимается обслуживанием именно такой категории пассажиров, как с ограниченными возможностями, то бишь инвалидов. Значит, для этого была создана группа из количества, сейчас ее 15 человек. Значит, работает она у нас круглосуточно. Значит, в зависимости от объема суточного плана перевозок, значит, она у нас как бы распределяется днем порядка пяти человек работает, ночью работает два человека. Значит, специально люди, которые были подобраны со знанием английского языка, в том числе. По этой группе у нас есть специальные транспортные средства, то есть все. Значит, порядка 10 у нас инвалидных колясок сейчас в работе. Часть из них может э, обслуживать эту категорию в воздушных судах, именно в самолете. То есть, двигаться, то есть они узкие коляски, которые могут двигаться между сидениями для пассажиров. Остальные те, которые в принципе работают в вокзале. Есть также электрические. То есть можно даже по ступенькам. Но мы их редко используем, потому что, как правило, у нас везде установлены эскалаторы, лифты. и то есть, Пока мы как бы так особо не нагружаем коляски, но хотя в принципе возможность имеется. Раньше у нас э, обслуживанием таких пассажиров занимались грузчики. Просто когда приземлялся самолет, ну то есть была информация заранее, и пассажиров снимали грузчики, которые получали, получали с ним багаж и вывозили в город. На данный момент у нас есть э, спецмашина амбулифт, которая позволяет снимать полностью неходящих пассажиров. Заказ амбулифта производит авиакомпании когда есть информация по прилету или по вылету о наличии такой категории пассажира на борту. И технологически все это расписано, продумано, каким образом он подъезжает, то есть обслуживается. То есть можно даже не одного человека обслуживать сразу, а несколько. При покупке билета пассажиры сразу говорят, что будет, допустим, такая категория. Это сразу попадает в систему бронирования, оно как бы, уже потом поступает на регистрацию, и мы заранее имеем информацию. И информацию компания нам дает непосредственно, что на таком-то борту будет столько-то, допустим, каких-то человек, какие у них конкретно есть ну, ограничения. По прилету то же самое, приходит телеграмма с аэропорта вылета, то есть э, уже как бы, авиакомпания э, дает нам информацию, что на борту будет сколько-то человек. И мы готовимся, обслуживаем их. Нас обучили, у нас есть сертификаты про, про то, что мы можем заниматься обслуживанием данных категорий пассажиров. То есть мы можем их сопровождать. Нас обучили, как правильно их пересаживать, как правильно поднимать, чтобы не сделать пассажиру больно и не повредить свое здоровье. Условия великолепные, сильно плохо никогда не было. Но такого, так, такого, как сегодня улыбок, и очень приятные люди, желают самого доброго, помогают. Я, я очень положительно удивлена.